Таких не бывает. Значит, всех остальных? Тогда ты герой. А мать говорит, что ты порождение колдовства. Дьявольское создание, грязная тварь, вылезшая из ада. Ты в аду-то бывал? Я вот всю жизнь торчу в Блавикине. Потому что мать тоже торчит в Блавикине. А если Лебуши здесь хорошо, то должно быть хорошо и Марильке. Так меня зовут. Марилька. Как Килька. А тебя как? Геральт. Как герцог. Славно. А откуда ты, Геральт? Из Ривии. Я не знаю, где это, но я быстро учусь, если возьмешь. Нет. Потому что я девчонка, а их не берут в ведьмаки? Наверное, в жизни не слышала ничего глупее. Мне мало. Мало того, что